Как разобрать подлокотник от Hyundai Sonata в кузове LF 19 год. Но у меня он уже снят, снимается с машины достаточно просто. Здесь будет такая заглушка и две направляющие. Прям сюда засовываете клип со съемником, они отщелкиваются. Вот. И далее у вас открывается, получается, здесь 4 самореза. Их откручиваете и снимаете с петли, на которой крепится подлокотник. Далее, здесь и здесь 2 самореза, их выкручиваете. И еще есть 2 самореза здесь и здесь. Ну, у меня уже подлокотник разобран. Вот. Сейчас единственное покажу, как быть вот с этим местом. Саморезы здесь спрятаны под вот этими опорами. Здесь надо быть очень аккуратным, вот что-нибудь типа вот такой тоненькой отверточки, вот именно в этом месте сверху засунуть под именно основание этой опоры и поддеть ее, чтобы она вытянулась. Вот. Все, снимаете и здесь откручиваете еще 2 самореза. После чего точно так же каким-нибудь клипсосъемником или чем-нибудь вот здесь вот подсовываете прям с торцов. Она выщелкивается и снимается. Вот, это вот эта часть снята. Далее здесь будет еще 3 самореза, здесь и здесь. Это которые, собственно, вот эту защелку держат. Также их откручиваете, и она снимается. Вот. Ну, смысл его разбора в моем случае был это убрать скрипы. Скрип были вот в этом месте. Когда едешь, нажимаешь локтем, рукой, там неважно чем, издавался отвратительный скрип. Решаем скрип. Вот в этом месте проклеиваем все лентой антискрип 2-миллиметровой. Вот, все по периметру здесь проклеено, ну, предварительно, естественно, обезжирив. Вот. И с обратной стороны вот здесь также все проклеил, для того, чтобы соприкосновение пластика с пластиком с этой и с этой стороны не было. Все, и в таком же, в обратном порядке собираем. Ну и вот какой результат получился после того, как все собрал. То есть все закрепил. Вот так в противоположные стороны по диагонали раскачиваешь. Тут нажимаешь, никаких ни скрипов, ничего нет. То, что было изначально. Ну, к сожалению, нет видео, какой скрип был без всех этих процедур. Но могу сказать, что результат на 100% устраивает. Все скрипы ушли.